Всем привет! Заскрипел вентилятор. Вот смотрите, сколько пыли сосет. Это значит работает. Сейчас покажу, что нужно сделать. Как почистить, смазать, чтобы он не скрипел. Мы сняли вентилятор. Надо его помыть, потом смазать. Вот так вот. Это на себя сильно дергаем. Снимаем, мыть. Потом берем отвертку крестовую. Так, не только крестовую. Небольшую плоскую еще. Убираем клеммник. Включаем провода с клеммника. В сторонку. Потом откручиваем двигатель. Вот эти два болтика. Двигатель сняли. Его просто щеточкой вытрем. Сейчас я покажу. Вот это пошли мыть, вот эту грязь. Вот эту грязь. Это щеткой и смазывать. Сейчас покажу вам. Так, эти запчасти вымыл тщательно. Можете посмотреть. Насухо вытерел. Так, берем щетку, силиконовую смазку. Так, это вот мочить нельзя. Сам двигатель. Его просто щеткой. Фу, грязит. Насосал. Щеткой протерли. Берем силиконовую смазку. И пару капель буквально сюда. И крутим, разрабатывая. И сюда. Все, этого достаточно. Дальше. Так, где-то грязно можно убрать. Все это убрали. Берем двигатель. Тут у нас где болтики закручиваются. Вставляем провода. Совмещаем отверстия для болтиков. Берем все болтики. Отверточкой закручиваем. Также со вторым. Ставим обратно клеммник.
Ставим лопасти. Сажаем их. Все, пошли ставить. Все, вентилятор установил. Сейчас запускаем. Все. Отлично тянет, работает. Может, кому пригодится. Всем пока.